Я тебя учу любить через боль учу, через страдания так в тебя хочу вложить истинной любви познание. Я учу тебя прощать через тех, кто рядом, очень близко. Я учу тебя вмещать и учу смиряться очень низко. Я учу тебя терпеть, ты так часто не сдаешь экзамен. Я учу тебя уметь на любое зло не бросить камень. Я учу как сына и как дочь. Каждый раз, встречая непогоду, знай, я так хочу помочь к небу проложить твою дорогу. По-другому хочешь? Понимаю. Сложно говоришь, я не смогу. Трудно, тяжело, я это знаю. И не сможешь сам, я помогу. Помогу, доверься, призываю. Я свою работу довершу. Я тебя как камень обточаю, как алмаз я выточить хочу. Ты не просто камень у дороги, что годами пролежит в пыли. Твои дни все считаны у Бога, те, что есть и что уже прошли. Жизнь твоя написана у Бога, путь твой мне известен до конца. Ты еще не произнес ни слова, а я рядом, чтоб поддерживать тебя. Я учу тебя любить, не только добрых, любящих тебя. Тебе, родных, я хочу путь показать, путь превосходный, как любить и ненавидящих, и злых. Я учу через слово, через дело, через боль учу, через тесноту. Из тебя я созидаю тело, что подобно сыну моему. Я желаю, чтобы мое слово стало частью сущности твоей. Через боль дарую очень много, теснотой ведя своих детей. Проходя долиной плача и стеснения, я открою вам источники свои. Я дождем пролью благоволение, я собой украшу ваши дни. Ты научишься во мне искать защиту, упование, милость и покой. Ты поймешь, не человеческой силой очищение происходит от грехов, что годами скоплено, закрыто, что зарыто очень глубоко, что, казалось, ото всех сокрыто, перед Господом обнажено. И сегодня решето Господне нас просеет каждого, как есть. Он сегодня учит непреложно, и еще немного, время есть. Аминь.